Доброе утро! С вами я, Татьяна Дробыш, ведущая и прежде всего мама. Детский кашель иногда звучит просто устрашающе. Порой невозможно представить, что маленький ребенок способен издавать такие звуки. О том, как и когда пора бить тревогу, расскажет врач-педиатр Евгений Тимаков. Доброе утро, Евгений. Почему же дети кашляют? Кашель – защитная реакция организма на то, что попадает что-то вовнутрь. А вот длительность кашля зависит от того, какой это агент, какая идет причина. Если причина в аллергии, то пока будет поступать аллерген, пыльца или пыль какая-то домашняя, естественно, кашель будет оставаться. Если причина в вирусе, пока вирус не уйдет, будет кашель. Как помочь еще ребенку? Помочь ребенку с кашлем можно различными, во-первых, народными методами, во-вторых, препараты есть, которые давайте помогают. про народные поможем, потому что люди любят пользоваться, что называется, натуральненьким. Народные методы, что хорошо, что плохо? Народные методы в большинстве своем имеют как бы длинную историю, они оправданы, но они очень жестоки. Например, те же самые пресловутые банки и горчишники. Для ребенка по факту это стресс. А вот другие народные методы, попить побольше водички, чтобы мокрота разжижился, это хорошо. А вот молоко, сода с медом. Молоко, сода с медом тоже хороший народный метод. Чем он хорош? Щелочное питье, когда мы пьем, оно аналог лекарства разжижает мокроту. Первое. Второе, оно провоцирует продукцию слизи. И если у нас горло сухое и першит, то провоцируя продукцию слизи, мы снимаем першение. Мы, в принципе, делаем защитную оболочку на горлышке, на слизи. Еще, конечно, чтобы облегчить состояние ребенка, наверное, это какие-то сосательные Да, есть медицинские леденцы. препараты, которые аналог вот этого молока с медом, с боржоми или с содой, как делается. Только имейте в виду, что кашли разные. На каждый кашель своя микстура. Где-то мокроту нужно увеличить, где-то ее нужно убрать, где-то остановить кашель, где-то ее разжижить. То есть и все зависит еще от агента, причины кашля. То есть здесь должен разбираться только врач. Есть кашель, который вот опасный. Давайте посмотрим. Итак, это бронхи. Да, это наши бронхи. В данный момент они уже подвержены, скажем так, воспалительному процессу. Значит, какие есть тревожные симптомы, за которыми мы должны следить и которые должны настораживать родителей, потому что врачу вообще показаться не то, что ждать до следующего дня, а незамедлительно и вызвать скорую помощь. Так. Во-первых, это появление в кашле крови. Если в кашле проявляется кровь, то внутри в легких лопнули сосуды. Из-за чего они лопнули, нужно разбираться. Это может быть и серьезный воспалительный процесс, который разрушает саму ткань. Следующий тревожный симптом – это слабость. Вялость. Слабость чаще Вообще всего. на слабость у ребенка стоит всегда обращать внимание. Да, это звоночек. Может, это может быть и просто усталость ребенка, а может быть очень тревожный симптом интоксикации, в том числе и пневмонии, к сожалению. Температура. Температурная реакция на кашель, естественно, требует внимательного отношения, потому что температура может быть и маленькая, и пневмония бывает без температуры. Но если же температура высокая и кашель, то все равно нужно исключать какие-то определенные моменты. Круп. Как проявление кашля, это круп, когда тяжело дышать ребенку, тяжело вдохнуть. Это вот он же свистящее дыхание. Да, свистящее дыхание, это уже когда бронхит начинается. Здесь просто два симптома комплекса получается. И вдох затруднен, и выдох может быть затруднен. И любое нарушение дыхания, как вдоха, так и выдоха, требует незамедлительного осмотра врача. Спасибо огромное, Евгений. Дорогие родители, кашель – это всегда опасно. Берегите себя и своих детей. И ни в коем случае не занимайтесь самолечением. Хорошего вам дня!